Вам надоело скитаться по пустоши и по разрушенным городам в поисках своего дома, и у вас совсем не осталось сил? Что ж, у нас для вас есть решение. Поселение Лазурный берег. Здравствуйте, дорогие жители и обитатели пустоши. На связи староста поселения Лазурный берег, доктор Смерть. И сейчас я расскажу вам поподробнее о нашем прекрасном поселении. Жители нашего поселения живут в небольших домах под названием современный автономный райский аппарат Йоркшира. Ну или в простонародье сарай. В нем много свободного пространства, удобные кровати, надежная охрана и автономное отопление. А теперь мы переходим к любимому месту всех жителей, к нашей столовой. В ней у нас есть удобные барные стулья, красивые декорации, ну и, конечно же, вкусная еда. Ням-ням. Хоть мы и очень трудолюбивые жители, мы все равно не забываем о вере. Специально для этого у нас есть целая церковь. А если вы атеист, то не волнуйтесь, с нами вы уверуете в Бога. Также в церкви есть очень удобные кресла с ремнями безопасности, чтобы во время проповеди вы не улетели на небеса. Посмотрев на наше поселение некоторое время, вы могли заметить то, что по всему периметру расположены огромные вышки. Для чего они, спросите вы? А мы ответим. Они предназначены для охранников, которые берегут сон и здоровье наших честных жителей. Взбираться на них без разрешения старосты строго не рекомендуется, так как на каждой из вышек расположено по 6 противопехотных осколочных мин. Все для безопасности охранников, чтобы никакой рейдер не смог к ним подобраться. Был тяжелый день около станка? Не волнуйтесь, в Лазурном береге есть куча способов провести свой досуг весело и с пользой. Вы можете сходить на берег реки, чтобы порыбачить, позагорать или поплавать. А свежий запах и теплая вода не оставят никого равнодушным. А еще вы сможете сыграть в игру «Я пес». Вам нужно забраться в будку и пробыть день как собака. Звучит легко, а на самом деле сложно и интригующе. Также вы можете включить радио и просто поебашить на бицуху. Жизнь сказка. А если же вам что-то не понравилось или что-то не устраивает, вы можете обратиться к старости и оставить жалобу. При входе в здание для жалоб вы можете посидеть на очень удобном диване или пообщаться с жителями, которые также пришли оставить жалобу. Когда настанет ваша очередь, то вас вызовут, и при беседе со старостой лучше выбирать выражение, так как в ином случае в вашей просьбе может быть отказано. Ну вот и все. Ваше знакомство с Лазурным берегом окончено. Лазурный берег, мы вас ждем.